Гости и наш коллектив, все вы знаете, по какому поводу мы сегодня собрались. Помните, в связи с законом декоммунизации мы приняли решение, нас никто не заставлял, вы это знаете. Мы сами пришли к общему нашему мнению на нашем собрании, которое было. 31 августа было обговорено первое о переименовании нашего театра в связи с законом декоммунизации. На этом собрании я вам просто напоминаю и довожу до сведения наших гостей, единогласно было принято о том, чтобы мы обратились в областной совет, последнее слово за областным советом, чтобы наш театр назывался Днепровский академический театр драмы и комедии. Вот такое название у нас было утверждено на нашем общем собрании. Потом там целый процесс нужен быть, был для того, чтобы документы принести в облсовет. Это нужно было разместить на сайте наших вот решение и э, называлось то есть в конце месяца мы должны были оговорить в общем-то общенародное обговорение то бишь то что происходит сейчас за этот период который э, на сайте было размещено наше сообщение мы получили десятки писем предложений о названии нашего театра все эти э, письма они приходили по электронной почте, просто по почте, находится у заведующей литературной части Галины Андреевны Баби. Я, в принципе, если будут вопросы, то есть мы соблюдаем полностью всю ту, что процедуру, которая должна предшествовать для того, чтобы на сессии областного совета приняли то или иное решение. Поэтому мы сейчас Сделали день открытых дверей, у нас открыт центральный вход, приходят люди, приходят организации, выскажут свое мнение, свои пожелания. Мы это все запротоколируем. С вашего позволения собрание буду вести я, секретарь вот, Влада Валерьевна Суворова, это главный администратор театра, который будет фиксировать вести протокол. Будет записывать выступления каждого из присутствующих. Я сейчас хочу предоставить слово Галене Андреевне, которая вкратце доведет вам до сведения, какие мы получили предложения о названии театра и э, другие, может быть, есть какие-то письма у нас еще. Пожалуйста, Галина Андреевна. гости нашего театра. А можно Я... микрофон, пожалуйста? Микрофон. Я буду громче говорить. Круче микрофон. Здравствуйте. Я... Здравствуйте, дорогие гости нашего театра и дорогие коллеги. Я хочу сказать, что вот в продолжение речи Леонида Иосифовича, хочу сказать, что на протяжении двух месяцев на сайте нашего театра висело информационное объявление о том, что у нас сейчас проходит обсуждение вопроса по переименованию нашего театра. За это время мы получили много писем, я не скажу, что это очень много, но много писем. Отозвались простые э, жители Днепропетровска, отозвались э, громадские организации, зокрема правый сектор. И сами тоже отозвались. Вот я прежде всего всего хочу начать, э, ну, как бы, сакцентировать внимание, что пришло письмо даже из Беларуси к нам. Вот человек, который живет в Беларуси, написал, но ну он сам родом из Днепропетровска, он следит за жизнью нашу, нашего города, и поэтому он тоже включился в процесс. Он тоже за то, чтобы наш театр переименовать и поддерживает Именно вот такое нейтральное название Днепровский академичный театр драмы и комедии. Вот за такое название многие жители города Днепропетровска поддержали именно такое название. Днепровский академический театр драмы и комедии. Я могу даже ну, зачитать, если это кого-то интересует. Это во-первых. Зачитайте. Во а? Зачитайте. А одно слово русский нельзя добавить в сутки, а? Потому что его называют русский театр. А, а может, украинский? Кто называет русский театр? Ру... Еще раз говорю, это просто заблуждение. Да. У нас не русский театр, у нас украинский театр драмы и комедии, который работает в связи с тем, что в Днепропетровской области процентов 60 русскоязычного населения работает в спектакле на русском языке. Я вам приведу пример. Сегодня у меня был на не на приеме, а с просьбой, э, как его архи, э, хиппица, татьяна украинской э, православной, православной церкви, который просит, чтобы привести детей к нам, потому что они их привели в театр Шевченко, а дети, к сожалению, большому сожалению, еще не совсем понимают украинский язык. У нас украинский театр ни в коем случае Я не русский, все, вот, только вот, драмы и комедии. Що там була це просидіти? Так, значить, просили зачитати. Да? Так. Так, так, вот я сказала про Білорусію, правильно. Тепер, вот, э, от кого? Ольга, тут її адрес указаний, э, місто Дніпро, вулиця Семафорна. Пише, що хочу, щоб ви поміняли назву Дніпропетровський академічний театр російської драми імені Горького на Дніпровський академічний театр драми та комедії. Далее, э, вот еще Егоров, Егоров, в общем, тоже. Он не указал свой адрес, он конкретно мне тут написал целое послание, шановна Баби Галина Андреевна, вот тоже на драме и комедии. Вот. Он тоже хочет, чтобы так было названо. И он аргументирует, почему он не хочет, чтобы оставалось имя Максима Горького. Почему? Вот а почему, почему? Зачитай, пожалуйста. Могу прочитать, да. Так, могу прочитать. Чи вважаєте ви за необхідне, от ми писали таке питання, Я говорю громко, я не можу держать в руках бумаги, все це, это, понімаєте? Это Значит так, чи вважаєте ви за необхідне перейменувати назви ОКПК, Дніпропетровський академічний театр російської драми імені Горького на Дніпровський академічний театр драми та комедії? Так, я вважаю, це перейменування є необхідним. Максим Горький був совєтським письменником і мав шовіністичні погляди щодо культури та мови нашого народу. Про це свідчить фрагмент листа цього російського письменника до українського письменника Свісаренка, який запропонував Горькому зробити переклад його повісті мань. Ось и Максим Горький. Мне кажется, что перевод этой повести на украинское наречие не нужен. Меня очень удивляет тот факт, что люди, ставя перед собой одну и ту же цель, не только утверждают различия наречий, стремятся сделать наречие языком, но еще и гнетают тех великоросов, которые очутились меньшинством в области данного наречия. Вот так вот он и так далее. Он тут еще приводит, он тут еще приводит какие-то аргументы. Ну то есть человек за то, чтобы переименовать Непровский академический театр драмы и комедии а, вот. вот еще Гуськов э Егор Гуськов Дмитриевич, проспект из 20. Квартира 23, пишет на Днепровский академичный театр драмы и комедии. Дальше. Так, а что пишет? А пишет? Я не могу, э, не могу Может, все читать, пас? или все? Ну, не, не, не нужно. Не я а наве а кому Нет. надо, все познакомиться? Там. Там. Там, там все есть. Правильно, да. вот все Но можно все познакомиться. Теперь, Теперь те, которые, те, которые предлагают другие названия. Какие имена предлагают? Сколько человек предлагают? А? Сколько человек? Ну, да мы, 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 мы же это не считали. Мы... Не считали мы... Да никто их не считал. Один человек предлагает Леся Курпаса. Вот э, эта организация правый сектор предлагает Леся Курпаса. Они прислали свою пропозицию. Дальше. Другой предлагает Валерьяна э, Педмогильного. Был такой писатель, который в 30-е годы был расстрелян. Наш земля. Писатель очень хороший. Но тем не менее, ладно, я не буду Господь. так. Потом, есть такое мнение имени Василя Стуса, чудовый поэт из, из Донеччины. Далее. Предлагают назвать имени Елены Блаватской. Которая жила на теперешней улице Ярослава Мудрого, а тогда была улица Ленинградская. Она известный мистик, философ и так далее. Хотя, что мол, э, давайте дадим это имя театру. Есть даже такие, которые предлагают назвать театр Зимним театром. Вернуть это историческое название нашему театру. Поначалу этот театр назывался Зимним. Так, дальше что еще? Ой, с Павлограда пришел лист. Вот с Павлограда людина хочет, чтобы назвали Днепровский академичный театр имени Стуса. Я уже говорила, это же другая людина за Стуса. Пришло нам также письмо от, э, пришло письмо от Пафомкина. Александр Пафомкин. 1 октября пришло это письмо. Он предлагает назвать, э, дать имя Карпенко-Карова. Української драми і комедії. <клес> драми і комедії. І, і за це проголосували на сайті електронних петицій 44 людини. Місцевих петицій, <клес> ще 44 людини висловилися за те, питання, можна? Давайте, так. я Михайло, ще потім будете задавати питання. вопрос. Вот. І є ще вот <клес> така типа 8. Есть такая вот типа писем, в которых люди вообще против переименования. Считаю, что не стоит смешивать одно с другим и оставить то, все как было. Люди правы. Вот оставить то, какое было название. Простите Простите. -то, вот. Нет, то есть, ну, все. как бы я, наверное, совсем, совсем? Я, наверное, вас познакомила. Нет, по-моему, еще было какое-то. Было еще какое-то название, но я уже не знаю. Наверное, ну, все.